Леса – главное достояние Земли. Ее легкие, которые позволяют нам жить. Без кислорода человеческий организм не продержится и нескольких минут. Однако уже через 40 лет ресурсы планеты будут полностью исчерпаны. Ежегодно более 125 миллионов деревьев вырубается только для производства бумаги. Большая ее часть пойдет на изготовление листовок, рекламных газет и упаковок, которые потом отправятся в урны. Многие такие отходы уже не подлежат вторичной переработке. Акция «Живи лес» направлена на сохранение зеленых массивов нашей планеты. 2 раза в год, во время сезонных лесопосадок, Земля получает обратно по 10 тысяч саженцев. Посадка производится в 3 укола. Первый укол — делаем центральное отверстие максимально глубоко. Раздвигаем почву. Получившуюся щель опускаем саженец. Придерживает его. И вторым уколом делаем рядом 10 сантиметрах. Прижимаем сначала вверх, потом вниз. Все. И третьим уколом зарываем вот эту ямку вторую. В будущем каждый из этих деревьев сможет напитать кислородом 3 людей и собрать углекислый газ, выдыхаемый сотней. Компания «Латта» участвует в акции, потому что понимает необходимость бережного отношения к природе и стремится сохранить ее для следующих поколений. Для нас важно привлечь общественное внимание к всеобщей проблеме, которая с каждым годом все больше обостряется. Присоединившись, вы тоже сможете внести свой вклад в благородное дело восстановления таежных лесов. Сегодня мы коллективом нашего предприятия, компания «Латта Био», приехали на питомник Емельяновского лесхоза посадить деревья, посадить их своими руками, подать пример тем, кто сегодня живет в городе, кто живет в непосредственной близости от лесов, кто, скажем так, пользуется благами и богатством леса. И те, кто вообще неравнодушен к природе и к сохранению ее биоразнообразия. Мы это делаем для своих потомков, мы это делаем в качестве примера, чтобы люди не только брали от природы, но и вкладывали в нее. Природа нуждается в нас не меньше, чем мы в ней. Живи, лес! Сохраним планету вместе!